Во время насморка ребенок может временно храпеть. Но если он храпит 3 ночи в неделю и чаще, особенно когда здоров, запишите его к педиатру. Обязательно расскажите врачу, если во сне бывают паузы, ребенок ловит воздух, дышит с усилием или утром просыпается с головной болью. Раздражительность и проблемы с вниманием днем тоже могут быть связаны с нарушением дыхания во сне. Снимите короткое видео сна. Врачу оно пригодится. Если ребенок задыхается, синеют губы или его трудно разбудить, вызывайте скорую.